Всем привет! Чиним шею Дениславу. Упади на меня. Упади, расслабься. И не дышь. Вдох. Выдох. Вау. Как больно? Нет, нормально. Расслабление. Сделаем вдох. И выдох. Здесь расслабление. И расслабляйся. Отлично. Поехали. Вдох и выдох. Травмы были с коленями? Нет. Будут? Расслабься, расслабь ногу, расслабь. Пусти. Как я тебя небрежно кинул. Голову. Расслабляйся. Расслабь ножку, расслабь. Отлично. Отлично. Супер. А эту манипуляцию я очень не люблю, когда делают мне. Смотрите. И здесь. Но вообще, на самом деле, манипуляция очень классная. Тоже снимает очень хорошо напряжение. Расслабь ножку. Ты знаешь, подходит к тебе такой на улице хиропрактор и говорит: дай-ка ручку. Здесь хорошо. Можно ли хрустеть пальцами? Наверное, да. Здесь нормально все. Здесь нормально. Здесь нормально. О. Отлично. Даже такое возможно. Итак, равняем пациенту сколиоз. У него, по-моему, левосторонний сколиоз. Очень незначительный. С ним побороться можно. Сколиоз, по-моему, между первой и второй степенью. Вдох, выдох и расслабление. И здесь все расслабление. О, отлично. Еще раз. Здесь нормально. Переворачивайся. А теперь снимаем напряжение с зоны между лопаток. Итак, вдох глубокий. И ртом выдыхаем. И расслабление. Не дышим. Здесь нормально. Здесь нормально. Дай-ка руки. За голову. Сцепи пальчики в замок. Локти вперед. Сделаем вдох. Выдох. Упади на меня. И расслабление. Максимально упади. Вот так вот здесь хорошо. Итак. Остатки сладкие. Денислав, расслабь. Закрой глаза. Расслабь голову. Расслабь. Расслабь. Отлично. Упади. И расслабь. Отлично. Теперь высший пилотаж. Совмещение приятного с бесполезным. Расслабь голову. Расслабь ухо. Расслабь максимально. Ухо расслабь. Расслабь ухо. Хотя ухо невозможно расслабить. Расслабь голову. Максимально. Это уже баловство. Не, отпусти плечо. Да. О, здесь хорошо. И здесь отпусти плечо. Вот так вот положи. И максимально. Вот. Да. Вот. Всем привет. Обратите внимание, пациент ко мне пришел с болью в спине, а именно в пояснице. Смотрите, вот здесь после баночного массажа синяков практически нет. Ну так, покраснения. А именно там, где есть основная проблема, синяки очень сильно отличаются. При этом воздействие вакуумом по силе было везде одинаково. И вот смотрите, какая разница. Там, где есть венозные лимфатические застои, там, где есть сильное напряжение, там синяки остаются ярче. Ну а в остальных местах сами видите. Сеансов через 5-10 обычно все выравнивается.